Добрый день, дорогие подписчики и гости канала. Сегодня с вами я, один из авторов телеграм-канала генерал СВР, генерал-лейтенант службы внешней разведки, тот человек, которого вы знаете как Виктор Михайлович. Сегодня у нас среда, 25 мая, выпуск экстренный, тема, которую мы обсуждаем, это война, и все события, которые мы с вами обсуждаем, в той или иной степени связаны с этой войной. Давайте начнем с того, что если вы поддерживаете наш канал, если вы поддерживаете нашу деятельность, поставьте, пожалуйста, лайк к этому видео. Если вы еще не подписаны, подпишитесь на наш канал. И если есть желание и возможность, поставьте, пожалуйста, уведомления, для того, чтобы вы могли вовремя увидеть, что у нас появился новый ролик, и прослушать, посмотреть и получить массу новой и, самое главное, важной информации. Итак, давайте теперь начнем. Ситуация на фронте. Поджимают российские войска в Луганской области. Направили основные усилия на то, чтобы захватить. Там остались, по-моему, из крупных городов Северодонецк и Лисичанск. И около 6%, если мне не изменяет память, территории Луганской области Украины. Будут пытаться преподнести это как победу, если получится, конечно, у российских войск захватить Луганскую область в административных границах. Представят это, опять-таки, что это за победа? Война идет уже 3 месяца. За 3 месяца захвачен из крупных городов Мариуполь, с огромным трудом, с огромными потерями среди российских войск и с огромными потерями среди мирных жителей, с огромными потерями среди украинских военнослужащих. Захвачен Мариуполь. Из крупных городов захвачен только Херсон. И то, как мы уже с вами говорили, докладывали о том, что Херсон захватили на протяжении 2 недель. 10 дней из этих 2 недель окончательно его захватывали. 4 дня захватывали промежуточно, и 10 дней подряд захватывали, уже докладывали каждый день президенту России Владимиру Путину, докладывали и Герасимов, и Шойгу о том, что Мариуполь захвачен уже окончательно. Извиняюсь, Мариуполь оговорился, Херсон уже окончательно. Мариуполь, оговорка правильная, потому что Мариуполь захватывали с еще большими усилиями, не просто с еще большими усилиями, а с титаническими усилиями. То же самое примерно плюс-минус сейчас происходит и в Луганской области, в городе Северодонецк. Полностью уничтожен город Рубежное. В Луганской области это агломерация. 3 города: Северодонецк, Лисичанск и Рубежное. Они образуют такой своеобразный треугольник, и где-то порядка полумиллиона жителей населяли эти города, в сумме я имею в виду, до начала войны, если мне не изменяет память, опять-таки. Практически все мирные жители выехали, по крайней мере те, кто имел такую возможность. Те, кто не имел возможности, находятся уже на протяжении огромного количества времени, там более 2 месяцев так точно, в бомбоубежищах. Жизнь в этих населенных пунктах просто невыносима. Рубежная практически полностью уничтожен, там ситуация еще более критическая, чем в Мариуполе. Города практически и фактически нет. Населен из жилого сектора уничтожено более 80%, и около 60% не подлежит восстановлению. То есть города фактически нет. То же самое сейчас уничтожают примерно так же Северодонецк. Далее по плану, видимо, Лисичанск. Кошмарная ситуация, но Владимир Путин поставил задачу, которую надо выполнять. Задача эта, мы уже ее проговаривали неоднократно, выход на границы так называемых ЛДНР, а если быть точным юридически, то на административные границы Луганской и Донецкой областей Украины. Владимир Путин не считается с потерями человеческими. Мы уже об этом опять-таки неоднократно говорили. Жалеет вооружение, но не жалеет людей.
Это видно и по характеру боевых действий, и по количеству жертв среди российских военнослужащих и среди бойцов ЧВК. Не стоит забывать, что помимо российских военнослужащих принимают участие в боевых действиях и бойцы так называемых ЧВК. В последнее время их намного меньше, их довольно серьезно перемололи вооруженные силы Украины. И опять-таки не стоит забывать, что еще порядка 40 тысяч это мобилизированные, те, которые воюют на стороне российских войск, это мобилизированные в так называемых ЛДНР. То есть людей фактически насильно взяли за шкирку, вытащили в так называемую армию, потому что в этих псевдореспубликах, конечно, никакой армии не было и быть не может. Это обычные трудяги, люди, которые работали на заводах, на предприятиях, на каких-то их слабо вооружили, ничему не обучили и бросили воевать. Если кто-то скажет, что это те люди, которые воевали до этого с Украиной, я вас немножко так озабочу. Скажу, что те люди, которые так сказать, воевали с Украиной, и они по большей части приняли уже участие в боевых действиях, и по большей части их уже нет. Я имею в виду и такие люди, которые воевали в 2014-2015 году против вооруженных сил Украины на территории так называемых ЛДНР. Там уцелевших практически, по крайней мере, формирования уцелевших практически не осталось. Все новые силы, которые бросают бой, это мобилизированные. И это в основном уже люди, которые, еще раз подчеркну, слабо обучены, плохо экипированы и абсолютно не умеют не воевать и не знают, за что и куда идут умирать. Вдовы и родственники погибших жителей ЛДНР получают компенсацию 10 тысяч рублей российских. Еще раз повторяю, 10 тысяч российских рублей. И то, для того, чтобы получить эту подачку, они вынуждены стоять в огромных очередях. Очереди нереальные, я имею в виду виртуальные очереди, но для того, чтобы получить эти деньги, этих денег еще надо дождаться, давайте так это скажем. По ситуации на остальных участках фронта в Харьковской области украинские войска начали было освобождать территории, но опять-таки усилились российские войска, и сейчас идут позиционные бои, никаких продвижений ни с другой стороны практически нет. На юге и юго-востоке опять-таки особых продвижений нет, идут позиционные бои. Основные усилия сейчас российские войска направляют на то, чтобы захватить Луганскую область. Далее будет удар по... Основные усилия, вернее, перенесены в Донецкую область, будут пытаться захватить Донецкую область. Но опять-таки западные вооружения постепенно поставляются в Украину, и украинские вооруженные силы проходят обучение. Как только эти вооружения поступят на фронт в тех количествах, которые смогут решающим образом сыграть на перелом ситуации на определенных участках фронта, ну, я думаю, что мы с вами увидим кардинально другую картину. Будут контратаковать украинские войска, и уверен, что будут на каких-то участках освобождать территории, по крайней мере, уже через 1,5-2 месяца. Так, теперь давайте к основным событиям в России, которые произошли. Это операция Владимиру Путину, которую провели в ночь с понедельника 16 мая на вторник 17 мая. Операция, по словам медиков, прошла успешно. Владимир Путин несколько дней отдохнул. В пятницу провел две встречи в режиме видеоконференции. Встречи были короткие, там что-то около 10 или 15 минут, каждая с перерывом, конечно, чтобы президент отдохнул.
И это все, на что хватило в пятницу президента. Заседание Совета Безопасности, именно заседание, а не совещание, проходило опять-таки, как и недели ранее. Мы сейчас говорим о пятнице 20 мая, а недели ранее, в пятницу 13 мая, совещание было с постоянными представителями Совета Безопасности и постоянными членами Совета Безопасности, я извиняюсь, оговорился. И как и тогда, было заседание проведено с, во-первых, основная часть, вернее, не основная, а вступление было записано заранее, там около 10 или, по-моему, 15 минут. И остальная часть заседания это была приведена с использованием технологии так называемый deepfake. Когда изображение президента было, голос был, самого президента не было. То есть фактически изображение президента в видеоформате было замещено компьютерной графикой. Путин был еще не в состоянии участвовать в долгих заседаниях, он приходил потихоньку в себя, в ночь с пятницы на субботу было осложнение у него в состоянии здоровья, было, честно говоря, особых подробностей у нас на сегодняшний день нет, но мы знаем на 100%, что осложнения были. Состояние Путина стабилизировалось уже в субботу утром, и никаких опасностей для здоровья в субботу утром уже не было. В воскресенье он опять-таки отдыхал, и в понедельник встретился с Александром Григорьевичем, который прилетел, Александром Григорьевичем Лукашенко, псевдо-лидером Республики Беларусь. Мы не считаем Лукашенко законно избранным президентом Республики Беларусь. Он, безусловно, узурпатор и холоп Владимира Путина, выполняет для него такие поручения щекотливого характера, да, как удостоверить перед миром и перед российской публикой, да и перед белорусской тоже, что у Владимира Путина прекрасное здоровье, крепкое рукопожатие, и Владимир Путин в целом сохраняет работоспособность, что та информация, которую даем мы и масса других мировых изданий о том, что Владимир Путин плохо себя чувствует, о том, что Владимир Путин тяжело болен, что якобы это не так. Но мы с вами все прекрасно понимаем и знаем. Нашу информацию подтверждают многочисленные источники из зарубежных спецслужб. Сегодня, например, подтвердил, сегодня, извиняюсь, вчера подтвердил и бывший глава британской разведки Ми-6, подтвердил нашу информацию о том, что Путин тяжело болен. Да, и эта информация уже подтверждена многократно и многочисленными источниками. Я напомню, что мы были первые из тех, кто сказал конкретный диагноз, кто сказал о том, что у Владимира Путина помимо онкологии есть еще и Паркинсон, и шизоаффективное расстройство. И вот прошло совсем немного времени в историческом, конечно, плане. Фактически, да, 1,5 года назад мы об этом объявили. И сейчас уже все информационные агентства в той или иной степени, я имею в виду крупные, подтверждают и практически все диагнозы, и Паркинсон, и онкологию. Правда, онкологию временами говорят немножко не тот диагноз, подтверждают онкологию, но говорят о раке крови, которого нет, и там немножко, опять-таки, фантазируют. Но не фантазируют, а домысливают, вернее, давайте так скажем. Но у нас есть точная информация о том, чем именно болен Владимир Путин, и мы знаем о том, что происходит с ним и каково состояние его здоровья буквально в режиме, ну, практически, давайте скажем, да, в режиме реального времени. То есть там каких-то 1,5-2-3 часа, и мы знаем, что произошло. Далее давайте обсудим, так, состояние здоровья Путина обсудили, давайте обсудим еще некоторые
вопросы, некоторые события, вернее, которые произошли за минувшие дни на этой неделе. Мосгорсуд оставил в силе приговор Алексею Навальному по делу о мошенничестве. Навальный, напомню, получил 9 лет колонии. Он будет ужесточенный режим его содержания. Будет он, по крайней мере, должен будет переведен в колонию строгого режима. Ситуация, конечно, ужасна со свободой слова, со свободой так сказать, волеизъявления, со свободой политических партий, со свободой политического мнения. Алексей Навальный, безусловно, является политическим заключенным. Никакого состава преступления в его действиях не было и нет. Он, безусловно, должен быть немедленно освобожден. И как только путинский режим пошатнется, как только путинский режим даст слабину, основное, что должно требовать гражданское общество, это освобождение всех без исключения политзаключенных. Алексей Навальный является главным, конечно, это бесспорно, политзаключенным в России и наиболее известным в мире. Но я напомню, что политзаключенных в России тысячи человек политзаключенных в России. И все без исключения должны быть освобождены и реабилитированы. Так, ну, давайте, наверное, пока на этом все. Большое спасибо, что были со мной. Если есть возможность поддержать нас в финансовом плане, в описании к этому ролику есть подписка на наш Patreon. Там несложный алгоритм, можно подписаться и помочь нам в нашей деятельности. Есть спонсирование этого канала в YouTube. Кнопка там тоже несложный алгоритм. А также есть помощь, есть возможность нам помочь. Даны наши криптовалютные кошельки, можно перечислить посильную сумму. Мы работаем для вас, мы вас любим, это искренне, и мы, несомненно, победим. Большое спасибо, что были со мной. Мы с вами увидимся, услышимся на этой неделе в пятницу. Всего доброго, до свидания.